Среди зимы они, бывало, искали следы и признаки лета и находили их в подвалах или вечерних кострах на краю пруда, превращенного в каток. А летом они искали хоть малейшего отзвука, хоть напоминания о забытой зиме. О забытой зиме и снеге. Шел снег. Если сощуриться и долго смотреть вверх, покажется, что небо и земля плывут навстречу. И уже не понять, то ли снежинки спускаются на лицо, то ли сам летишь, летишь вверх. Когда идет снег, мы снова чувствуем себя детьми. Шел снег огромными хлопьями, которые не обязательно заливать молоком. Снег шел сам по себе, и ему не требовались люди для подтверждения уникальности. Его любили и ненавидели. Слышишь, как снег шуршит о стекла, какой он пушистый и мягкий, как он ласкает к окнам. Снег верно любит поля и деревья, раз он так нежен с ними. Он укрывает их белой периной, чтобы им было тепло и уютно, и говорит: «Спите, дорогие, спите, пока не наступит лето». Да сопутствует вам удача. Снег – это добрый знак. Правда? Когда идет снег, ветер утихает. К тому же снег скрывает соль и песок. Воздух становится чище. Идеальные условия для прогулки. Снегопад – единственная погода, которую я люблю. Он меня почти не раздражает, в отличие от всего остального. Я часами могу сидеть у окна и смотреть, как идет снег. Тишина снегопадения. Она хороша для разных дел. Самое лучшее – смотреть сквозь густой снег на свет, к примеру, на уличный фонарь. Или выйти из дому, чтобы снег на тебя ложился. Вот оно, чудо. Человеческими руками такого не создать. Я с детства испытываю своеобразное волнение перед свежим покровом снега. Точно вступаешь в какой-то новый мир, и всего тебя пронизывает радость открытия, первого соприкосновения с чем-то чистым, нетронутым, неоскверненным. Дорога, которая раньше была почти непроходимой, теперь кажется легкой. Все препятствия, однажды преодоленные, нам уже не страшны. Дорога – это единственное, что тебя никогда не изменит. Наскучит уют, остынет любовь, и останется только дорога. Где-то далеко впереди надежда, что будет любовь и покой. А сегодня ты снова в дороге, и с тобой снова тревожность. И не лги себе, без нее ты не можешь. Любовь и покой – это только мираж, без которого не бывает дороги. Помните, что счастье – это сама дорога, а не то, куда она вас приведет. Уважаемые пассажиры, поезд номер 800, следующий по маршруту Нижний Новгород-Казань, с остановками станция Смагина, станция Каменище, отправляется со второй платформы 5-го пути в 20:45. Как соблазнительно крадется дремота, и смежаются очи. И уже сквозь сон слышится и небелый снеги, и сап лошадей, и шум колес, и уже храпишь, прижавшись к углу своего соседа. Проснулся, 5 станций убежало назад. Луна, неведомый город, церкви со старинными деревянными куполами и чернейшими остроконечьями, темные бревенчатые и белые каменные дома. Сияние месяца там и там. Будто белые полотняные платки развешались по стенам, по мостовой, по улицам. Косяками пересекают их черные, как уголь, тени. Подобно сверкающему металлу, блистают в кость озаренные деревянные крыши, и нигде ни души. Все спит.
Боже, как ты хороша подчас, далекая-далекая дорога. Сколько раз, как выгибающий и тонущий, я хватался за тебя, и ты всякий раз меня великодушно выносила и спасала. А сколько родилось в тебе чудных замыслов, поэтических грез, сколько предчувствовалось дивных впечатлений. Все дороги ведут домой. Возможно, не туда, где человек родился, но туда, где его дом. Дом — это уют, это тепло, это счастье. Ведь ничего лучше историй, рассказанных ветреной ночью, когда люди находят теплое укрытие в холодном мире. Загляните в свои собственные души и найдите в них искру правды, которую боги поместили в каждое сердце, из которой только вы сами сможете раздуть пламя. Вне зависимости от того, о чем вы мечтаете, начинайте над этим работать. И тогда в вашей жизни начнут происходить самые настоящие чудеса. Что такое чудо? То, чего мы не понимаем. Что всего желание? То, что недосягаемо. Может быть, для того, чтобы испытать чудо, в чудеса надо просто верить. Чудеса там, где в них верят. И чем больше верят, тем чаще они случаются. Минуту в комнате стояла такая тишина, что, казалось, было слышно, как за окнами падают снежинки и ложатся на землю с тихим звоном, будто крохотные осколки хрусталя. Единственное, что отчасти нарушало нашу идиллию, были усилия соседей, которые после первого же снега стремились сорвать нежный покров с улицы крыш. Используя целый арсенал метел, лопат, совков и скребков, они бездушно нарушали белизну, нанося черные раны, испуганно поглядывая на небо, шепча «смотри-ка», так и валит, не замечая, что небо придет в снежные нити, не понимая, что из них можно связать старые свитера из детства, свитера, которые прекрасно можно носить даже тогда, когда из них давно вырос. Все было хорошо. Шел снег.